Пані та панове, четвертий бой сьогоднішнього вечора Бій у ваговій категорії до 56 кілограмів, і у сині кутрингу запрошується боксер команди Росії Володимир Нікітін. червоних худ запрошується боксер команди «Українські отамани» Омурбек Малабеков! Цер команди Росії, йому 25 років, зріст 167 сантиметрів, багаторазовий чемпіон Росії, бронзовий призер чемпіонату Європи 13-го року, срібний призер чемпіонату світу 13-го року. Володимир Нікітін. У червоному куті рингу легіонер команди українські отамани. Йому 23 роки, зріст 171 сантиметр. Богаторазовый чемпион Республики Кыргызстан. Бронзовый призер чемпиона Азии 2013 року. Омурбек Малабеко. Режик Френзи Микки Галахер, Ирландия. У червоних худ запрошується боксер команди «Українські отамани» Омурбек Малабеков! Цер команди Росії, йому 25 років, зріст 167 сантиметрів, багаторазовий чемпіон Росії, бронзовий призер чемпіонату Європи 13-го року, срібний призер чемпіонату світу 13-го року, Володимир Нікітін. У червоному рингу легіонер команди українські отамани. Йому 23 роки. Зріст 170. Ну і Нікітін такий. Багато він бачив вже у ринзі. І боксер по-спортивному дуже і дуже нахабний. Авторитетів для нього не існує. Весь час намагається він діяти першим номером, десь і тут намагається запровадити так, таку тактику. Це може малабіка. Удивіть. Тоже мы расписали так Никитина. Малобекова тоже просто так бы в команду не взяли. А напряжение, кстати, во дворце спорта растет, да, все не так уж и просто, потому что уже 2-1. после дебютного поражения, да, будем говорить так, да, у Шибека Норматова, будем надеяться и последнего. Есть, кажется, у Молодякова невеличка перевага, так, у довжині рук, антропометрии. Насколько она сутево, важко судить, вот так визуально. Да, вот. Ну, вот эти удары у него Дыра короче, рассечения. да. Дыра, человек, да, это первый нравится. удар. Первое касание, по-моему, Малабекова было соперника. Это шансик. Ты знаешь, это рассечение, потому что эти короткие удары у Никитина действительно тут тоже. Парень такой под профи. Ну так, думаю, пиццей. под Олимпийские игры. Малабеков, хотя тоже может пробить. Но вот эти короткие удары и точные попадания Никитина это, наверное, к сожалению, будет не в нашу пользу. Но рассечение, петливый боковой в, в принципе, так. Да, я же говорю, это шансик очень приличный такой, сразу себе галочку поставил в первом раунде. молобеков Малобеков соперника, да, туда. Запомнили. Ну вот, ага. да, разделились. Вот, ну, примерно, может дать вот Мы бы не обиделись, если бы два арбитра за нас были. С двечки распочинаем Малобеков. Ну и зараз давайте поспостерігаем. будем выцеливать ось правое око Никитина. Да, просто понимаешь, что главное не заиграться. Вот у тебя есть одна цель, это вот осечка, и забыть про все остальное. В это время просто Никитин может нащелкать количество ударов и пиши пропало. Дозволяю продолжить Пан Галлахер поединок. дистанцию. И дес... Чуши и так Малобеков и Дефпарет. Ничего, ничего. Да, будем драться. Но как? Драться будем против сильных но. соперников. Опять же, мы привыкли к этому с самого первого нашего сезона. Там тоже были неприятности. Не акцентовано пока еще Малобеков. Так, пробывая. А вот у Никитина присутня, сдается завязка на один удар. Так. Ну, может, знаешь что-то про себя. А вот и двоечка навстречу. Постучался. Это как, как в двери только что. Малобеков. Ну, это не в обиду Никитина. Вот такие два коротких удара. Звонких, я бы даже их так назвал. Мы тут недалеко от ринга. В принципе, слышим даже какие-то придыхания боксеров, да? да. По затылочку пробил в этом эпизоде Малобеков. Можно, можно не свести даже. Тут к который работает в ринге. Еще раз можно это громко повторить, пока вопросов нет. Ух, тут и ударил, и пропустил, да, Малобеков один в один. Здесь, возможно, трошки нахабнейше, так? Сейчас с другого боку... О, Ай, а молодец. Подкосились ноги. Ну, вот вам и молодец. Вот вам и украинские атаманы. То, что доктор прописал. Но ну, зараз, Катману Коти Никитина явно с тобой не погоджуется. Не то, что он прописывал. Ну да, там уже готова банка вазелина для того, чтобы во-первых, работать и Олег тут начал смеяться. Я про то, чтобы обработать рану. Ага. Никитина, которая появилась еще после первого раунда. Молодец, молодец! Молодеков, да, он, мы продолжаем да, с ним так знакомиться. Он раскачивается, как оказывается. Да? Первый раунд, первым раундом он про него забыл. И попер. Ну и здесь поверил его властную силу, так и вражение на самом деле. Так, Молодеков? Молодец, молодец. Этот раунд должен остаться за ним. Это будет честно. Да, давайте еще раз посмотрим раунд. Олег, вкусный, да? Освин, Освин. Да, тут левый боковой, здрасте. Ах, да, ушел уже в сторону Никитин, там и правая пушечка вылетала. Вот я согласен, тут я согласен, тут просто было вау. Ну, если судить по первому раунду, как его дали разделенно, да, в ту сторону, ну, то... Этот раунд Вода разделено... один. Нехай, нехай молодець малоб'єка. 19-19, да. цікаво, чи кажуть українському отаману, так, як розподіляються рішення суддів. Все ж таки, знаємо, ми що є різні боксери. Є боксери, яким краще не знати. Вони тоді вільніше себе почувають. почуваете Рензе. Ебуксараки навпаки потрібно емоційно накачувати і навантажувати. навантаживаться. Да, ну а ми ще раз напомним, що от, самый бой, Олег, не знаю, скільки летит, він да, все-таки буде в прямому ефірі на телеканалі 2 плюс 2. Флойд Майвезер проти Мані Пакьяо. Буквально вчора був підписаний контракт каналом 2 плюс 2. Ну а. про бои Василия Ломаченко мы продолжаем показывать и болеть всей страной за Васю, который сейчас очень далеко от нашей страны, но ну, никогда про нее не забывает, всегда выходит с флагом нашей страны. Но ну, и для нас, украинцев, наверное, мегафайт это будет главный бой андеркарта как раз. Василий Ломаченко, Гамальер Родригес. Следите за нашими анонсами, там все будет. И мы вспомним поединки этих супер бойцов. Я имею в виду и Пакьяо, и Майвезера и Ломаченко, которые были до этого. Также будет документальный фильм про Василия Ломаченко. Ну и, конечно, сам бой. Продолжаем болеть за... Амурбека Малабекова. Никитин, по вот о чем речь, Малабекова так и враждебно. Всего только было, потому что не впервые он встречает досвеченного российского боксера. И ось Сальивы боковые Никитин пропускает не в Да, Никитин, наверное, и не ожидал такого, да? А тут от защитки начинает Малабеков работать. Вроде из прыжка пошел вперед. Никитин попер. А очень спокойно Малабеков его встречает, да? Ну, холоднокровно пока что. Да, Малабеку беги, пробовать. давай, парень, иди вперед. Вопросов нет, я принимаю такой бой. Поработаю ну, вторым и да. номером. Да, и вот тебе... Причем и на час, так и побачишь, так с дальней руки один, и потом одразу там с другим другой. Вот когда, да, ты знаешь, по трассе едешь, а тебе два раза дальним так, на встречечку. Бам-бам. Ну, -бам. вот такое точно так же дальним, только что и Малобеков показал, что обгоняю. Да, красавчик, конечно, да. Завелся и продолжает раскачиваться, разогреваться Малобеков. Ну, і де ось Внимание він суперника на себе. Никитина не заперечує. Но це манера. Ми пам'ятаємо Никитина. Це манера. Те, про що ми казали в першому раунді, нахабний. Боксер, Боксер, і звик діяти першим номером. рефери вмешивается. 20 секунд до конца третьего раунда. Это тоже раунда вроде бы... Ладно, не будем. Подождем уже записки. Так, Такой бой. Да, второй такой бой подряд, что нечего гадать. Ну, единственное, что хочется сказать, в третьем раунде Никитин попадает намного меньше. Намного реже он попадает. Малобеков, конечно, его работает корпусом и на ногах. Такие, какой-то в нас на самом деле. боксер и не часто так и спостерегаешь. А, кстати, эти удары на блок, да, были оба? А нет, другие такие, майже пролез. Дотягивал туда, протягивал точнее такой удар рукой Михаил Мельник, наш главный тренер. Его подсказки для Амурбека. Ему не давать И ну да, это немножко не туда. Если этот разделенно был, почему этот чистый раунд? Не знаю, не знаю. Можно сказать, <связывая> не понимаю. Причем еще мне сдалось, счет чистых лучаний Лобякова было. больше. Я не возьмусь. Я тут сказать, тут считать надо. Хорошие бои сегодня. четвертый раунд, который, да, по математике надо бы забирать. Немножко, но проигрываем мы на данный момент, на данный раунд. Пробивает Маловеков, пошел, да, по такому радиусу. Никитин, но... Никитин наполягает, шумовляв, не не и дотягнув, так, але Ему и то не легше. На відході где-то работает Знову ж таки, вот а так-так-так второго а так раунда, которая принесла свои дивиденды и успех локальный. Да, вот количество ударов э, прибавляет. Не появляется, значит, хотел сказать, прибавляет в количестве ударов. Полторы минуты боксирует в четвертом раунде. Но рановато начинает разводить руками Никитин. Ну, Сатеш, узнаю, тыск на рефле, так? Здесь спроба пробити. зачем за, чи не за пробив, что ли, Никита? Малобеков намечает джебом. Вот с этого не справи пробивает он не став. А уж прошло. Ну ты знаешь, почти в сегодняшнем вечері считаться не будет. А кто его знает, на справле, так? Ну, пока не считают эти почти, пока эти почти отдают не нам. Ой, ось це женьше в розмова. Да, и скользящий пошел, какой не посчитают. Вот эти удары. Опять же, эти короткие удары у Никитина. На весах показали боксеры абсолютно идентичный. Вес 55 и 8. Как у Малобекова, так и у Никитина пытался погнать да, в последние секунды. Никитин соперник, но опять же очень спокойно нет, такие нет, вот такие вот выпады. Воспринимает Малобеков. На ногах работает здорово Малобеков. Количество ударов, ну и ударов в яблочко я бы назвал их не хватает хотя они вот есть да и искать их долго не надо если вспоминать раунд главный вопрос достаточно ли такой такого количества ударов будет для победы боя или ну, или в раунде ну и снова разделенное решение 38 судя витая перед последним раундом Вячеслав Узелков. Человек, который не понаслышке знает, что такое побеждать и выигрывать титулы непосредственно в ринге. Он тут совсем рядом с нами. Пришел поддержать украинских атаманов. Думаю, завтра придет же сюда во дворец спорта поддержать и Сашу Усика. Который завтра тут боксирует против Андрея Князева. Еще одно, до речи, украино-российское противостояние. Пропускаем молодеков. Если на выходе с клинча Дуже вузько побывает Насправдивая Никитина Все досвет безумовно Опять же напомним Равенство да, у одного рефери После четырех раундов У двух других Представитель команды Украинские атаманы Проигрывает в два балла Щойно намагався відпрацювати так. В бік відходив Малабєков десь навіть насадити суперника на Ліви Букови, але зашпортився дещо не вийшло: п'ятий раунд. Половина його вже минула і закінчилася. Полтори минути до кінця п'ятого раунду. Опять же, математически по спортивному этот раунд забрать можно и вырвать этот бой, этот поединок. Впереди у нас остается одна весовая категория, весовая категория 91 килограмм. До нее еще целые пол раунда дали. Так, а для боксера это вечность. Малобеков намагается разбить блок суперника, разбытый блок пребывающий снизу. А так боксер Никитин. Да, ну, и забегает... Не раскидается. Да, забегая наперед про нашего парня, которому 90, который выступает в весовой категории 91 килограмм, он дебютант у нас Геворг Манукян, Кивлянин. по юниорам там под да, туда в зачеточку себе. Очень хорошие победы у него есть, но про это все впереди сейчас. 2-1 в нашу пользу, и мы смотрим пятый раунд встречи Амурбека Малабекова и Владимира Никитина. Опять же, сегодня немножко поменяли порядок выхода боксера в ринг, не по весовым категориям. Это, пожалуйста... Можно такое делать. Мы просто, по-моему, вот Украина как раз никогда такого не использовала. Вот сегодня поменяли и угадали. Все очень зрелищно. Ты не сил. Молодец. Молодец Манукян. Точнее Манукян это. Ну и Манукян молодой еще. Да. Выйти в ринг это уже красавец. А выйти против другого боксера, да, это уже уважение. Важко було Малобякому, безумовно, але враження складається, що Нікітін не очікував від українського атамана такого боксу. Не очікував, що буде не так вже і легко. Ну і дочекаємося. Так, оголошення результатів. Поки що рахунок 2-1 на користь українських отаманів у матчевій зустрічі проти команди Росії. 2-1. Да, Ти в будь якому випадку прав. Пока. Сейчас... что-то да поменяется. Но и, к сожалению, давайте слушать. 47-48. 46-49. 47-48. Единогласным решением судей. 2-2. 2-2 нажать. 2-2. Перед последним поединком у цій зустрічі Геворг Манукян в весовой категории до 91 кг встретился с іншим тяжелым представником команди команды России, дебютантом Сергеем Колчугин. Да и там все решится. Впереди у нас тяжелые ребята 91 кг, счет 2-2. Очень скоро мы узнаем победителя сегодняшней встречи.